Всем привет! Я рада, что вы зашли на мой канал. И сегодня я предлагаю связать вот такую модель пасхального декора. Цветок крючком. В прошлом видео мы с вами связали вот такой цветочек. Тоже очень красивый, интересный, нарядный. Сегодня будем вязать вот такой круглый мотив. Схема состоит из 5 рядов. Вязать очень просто. В этом видео мы с вами все подробно разберем. Справится даже начинающий вязальщик. Сегодня я буду вязать из троицкой астры. Беру цвет шампань. Очень приятный нежный оттенок. Крючком буду вязать 1,25 мм. И также понадобится такая золотистая нить для подвесок. Ну, давайте приступим к работе. Итак, делаем начальную петлю. Набираем цепочку из 5 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5. Замыкаем в кольцо в первую воздушную петлю. И вяжем первый ряд. 3 воздушные петли, 1, 2, 3, это начальный столбик с накидом. Еще одна воздушная петля, это арка, накид, и в колечко хвостик мы сразу будем обвязывать, провязываем столбик с накидом. Одна воздушная арка. Накид, сюда же в колечко вяжем еще один столбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом, воздушная петля. Так вяжем по кругу. У нас должно получиться 12 столбиков с накидом, считая первые 3 воздушные петли подъема, и 12 арок из одной воздушной петли. Провязали последнюю арку из одной воздушной и делаем соединительную петлю в 3-ю воздушную петлю подъема, вершину начального столбика с накидом. Соединили. Первый ряд у нас готов. Вяжем второй ряд. 3 воздушные петли, 1, 2, 3, начальный столбик с накидом. В следующую арку провязываем 2 столбика с накидом, первый. И сюда же в эту арку второй столбик с накидом. В следующий столбик с накидом. В следующую арку 2 столбика с накидом. Так, продолжаем вязать самостоятельно и встречаемся в конце ряда. Провязали последние 2 столбика в арку и соединяем вершину начального столбика с накидом в 3-ю воздушную петлю подъема. Второй ряд у нас готов. Вяжем 3-й ряд. 3-й ряд у нас состоит из вот таких сложных столбиков на 3 ножках с общей вершиной. Сейчас мы разберем, как его вязать. Итак, 2 воздушные петли, 1, 2, это первая ножка, накид. В следующий столбик провязываем столбик с накидом, но не до конца. 3 петли на крючке, закрываем накид, накид, и в следующий столбик провязываем 3-ю ножку, столбик с накидом не до конца. 3 петли на крючке, закрываем за один прием. И теперь делаем еще одну воздушную петлю. Это у нас как бы шейка этого столбика. Далее 5 воздушных, 1, 2, 3, 4, 5. Делаем 2 накида и вяжем такой же столбик. Первую ножку провязываем в тот же столбик, в который мы выполняли последнюю ножку предыдущего столбика. Закрыли 1 накид, 3 петли на крючке, накид. В следующий столбик вторая ножка, столбик с накидом,
накид, и третью ножку вяжем в следующий столбик. Закрыли накид. Теперь подхватываем рабочую нить через 3 петли, подхватили нить через 2 и еще раз через 2. Вот так. 5 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5. Это арочка. Как обычно на схеме обозначается вот этот сложный столбик. Он у нас на 3 ножках. И общая вершина. Здесь по одному накиду. Вот так на схемах этот столбик обозначается. Если вам попадется где-то при вязании каких-то изделий, то вы уже знаете, как его вязать. Давайте еще раз выполним этот столбик вместе. Сделали 2 накида. Первую ножку провязываем в тот же столбик, куда и последнюю ножку предыдущего столбика. Накид. Вторую ножку в следующий. Накид. И третью ножку в следующий столбик. 5 петель на крючке. Сначала закрываем 3 петли. Теперь 2 и еще раз 2. Провязали 5 воздушных. Так, во втором ряду у нас было 36 столбиков, значит в третьем ряду будет 18 вот таких сложных столбиков. Вяжем самостоятельно и встречаемся в конце ряда. Итак, провязали последнюю арку из 5 воздушных и соединяем. Вот у нас уголочек столбика, вверх 1 петля еще и делаем соединительный столбик. Соединили. Третий ряд у нас готов. У нас получилось 18 арок из 5 воздушных петель. Вяжем 4-й ряд. Делаем соединительный столбик в арку. 1 воздушная петля подъема, и в эту же арку провязываем столбик без накида. Выполнили начальный столбик без накида. И в эту арку еще провязываем 3 столбика без накида. Итого 4 столбика получится. Переходим к следующей арке, и в нее провязываем также 4 столбика без накида. Итак, в каждую арку по кругу провязываем по 4 столбика без накида. Вяжем самостоятельно и встречаемся в конце ряда. Обвязали последнюю арку, сделали 4 столбика без накида и соединяем вершину начального столбика без накида соединительной петлей. Соединили. 4-й ряд у нас готов. Вяжем последний 5-й ряд. У нас он будет состоять из сплитов, между которыми арки. Итак, 2 воздушные, это первая ножка сплита, накид, пропускаем столбик и в следующий столбик с накидом. Выполнили начальный сплит из 2 столбиков с накидом. Далее 2 воздушные петли, 1, 2 арка, и снова вяжем сплит, накид. Первую ножку вяжем в тот же столбик, куда вязали последнюю ножку предыдущего сплита, столбик с накидом не до конца. Закрыли накид, 2 петли на крючке, накид, пропускаем столбик и в следующий вяжем вторую ножку, столбик с накидом не до конца. 3 петли на крючке, закрываем. Сплит готов. 2 воздушные петли арка, 1, 2 и снова вяжем сплит. Первая ножка в тот же столбик, куда последняя ножка предыдущего сплита, накид, пропускаем столбик и в следующий вяжем вторую ножку, столбик с накидом не до конца. 3 петли на крючке, закрываем. 2 воздушные. Итак, вяжем по кругу. У нас сплиты из 2 столбиков с накидом, и между ними арки из 2 воздушных петель. Давайте провяжем их самостоятельно и встретимся.
Ну вот, провязали последнюю арку из 2 воздушных. У последнего сплита вторая ножка у нас провязывается в первый столбик, туда же, откуда выходит первая ножка начального сплита. Вот эти 2 воздушные петли. Так, и теперь соединяем вершину начального сплита соединительной петлей. Все, ниточку я закрепляю, отрезаю. Наш цветочек готов. Сейчас спрячем хвостик нити, отутюжим, отпарим наш цветочек и сделаем подвеску, чтобы его можно было вешать на веточки. Вот такой красивый цветочек у нас получился. Хвостики мы отрезаем. Давайте вместе сделаем подвесочку. Вот. Ниточка примерно 20 сантиметров. Ну, это кому как больше нравится. Завязываем узелок. Все, подвесочка готова. Вот такой красивый цветочек мы с вами связали. Этот цветочек получился поменьше, потому что брова нитки потоньше и крючок брова также номер потоньше. Эти вязала цветы из ниток мулине крючком 1,5. Видите, какая разница. Если вам понравилось это видео, ставьте большой пальчик вверх, не забывайте подписываться на мой канал. Вяжите с удовольствием, всем ровных петелек и до новых встреч!